Того щоб вам наснилися кольорові сни, заведіть собі отаку ляльку тіллю Про них ми сьогодні поговоримо і дізнаємося, як зробити таку ляльку власноруч. Тож звідки з'явилися такі ляльки, і хто ними грався, чи вони не для ігор взагалі створені? Ну, прежде всего хочу сказать, что это давно таки известный бренд, который появился в Европе, точнее в Скандинавии. И автор этих кукол это Тони Финнангер. Более десяти лет тому назад как бы захотелось ей вот что-то такого домашнего уюта, и она достала все свои лоскутки, все всевозможные ткани и сотворила вот такую вот замечательную куколку. Эти куклы Ім при всего присуще от от легкий оттенок загара, також румянець на щечках. У них личика обозначена глазками, ротиків у них нету. Ну і щоб якусь воздушність, волшебність, автор придумала їм криля. Якісь легенди існують про таких налег, що вони щось приносять, що їх спеціально для. ну, взагалі, для кого их можно придбати? Только для детей, чи и доросли имеют право не играться? Ну, скорее всего, что это задумка автора была в том, что это интерьерная больше кукла. Но э, все известные хендмейдеры, вот, последователи Тони Финнгер, они стараются их покрепче сшивать, чтобы можно было играться и деткам маленьким. Вот і також вона о том, щоб в кожній кімнаті, допустим, в спальній комнате був сонний ангел, э, в ванной був банний ангел, а також є і садова фея, і дачная фея. В общем, всевозможные важливі ну, такі от ельфи теж є. Я знаю, що якщо ти робиш що своїми руками, то ти вкладаєш туди певну енергетику, Что да. вони можуть принести. Ну, я, допустим, когда шью куклу, я обязательно я чисто, начисто вымываю руки, читаю очень наш». И бывает такое, что просят конкретно вот заказчики пошить куклу и вложить туда молитву, допустим, на здоровье, на хороший сон. Вот одна моя заказчица в Москве просит пошить беременную тильду и как бы... шити її смислами про те, щоб вона там забеременела. Будемо так говорити. Тобто кожен мастер може нести какую-то позитивний вот момент в кожну куклу. І туди все вийде, і кукла принесет удачу. Тож ми перейдемо зокрема до самого майстер-класу і подивимося, як же ж вони такі творяться, оці маленькі янголочки. Прежде всього нам нужно. окрасить бязь. Бязь у нас стандартного такого цвета, белого. Я ее окрашиваю э, дома, э, как бы варю белую бязь в кофе и чая. То есть в зависимости от того, насколько нам нужно затемнить ткань, настолько мы ее и долго варим. Вот. У нас уже есть готовый такой вот кусочек бязи. И берем выкройки, которые нам понадобятся для создания этой куколки. Прикладываем. И просто обычным простым карандашом вводим булавочками, мы по контуру прокалываем их. Конечно, для начинающих надо больше этих булавочек использовать. Я уже привыкла так на тельце 4 булавки и потом прострачиваю. Дальше мы должны по контуру прострочить. Вот, ну как бы заранее сделала уже черную работу, будем так говорить, вот, для Нади и для меня. И теперь, это можем отложить, э, как бы хочу сказать, что когда мы прострочили, мы делаем небольшие припуски, где-то от полсантиметра до сантиметра, кому как удобнее. И я вырезаю э, фигурными такими ножницами, зигзагом, потому что это как бы лучше потом выворачивается изделие и нету таких вот неровных краев. Нужно пометить место надреза вот с этой стороны и когда мы прострочим вырежем надо здесь тоже пометить, чтобы вот такой вот вариант у нас получился. Теперь мы вывернем все изделия, берем щипчики вот и вот так вот начиная с головы. Так вот мы пропихиваем и выравниваем там. Теперь мы берем ножки. Так же самое. Пытаемся немножко надвернуть и пропихнуть одним краем пинцета ножку. Тоже там запускаем, поправляем, чтобы не было никаких у нас там складочек внутри. И выворачиваем до конца. Теперь мы берем ножницы, Так как мы прошиваем полностью по контуру э, ручки, то нам надо сделать с краю надрез, чтобы вывернуть изделие и набить его. Делаем небольшой такой надрезик с края. И вот так вот делаем дырочку. Для набивки этих игрушек я использую вот HelloFiber. Это такой вот материал. Ими набивают э, и подушки, и одеяло. Будем так говорить, гипоаллергенный вот. И теперь мы пользуемся тем же самым пинцетом Берем немножко вот так, такой вот комочек небольшой Мы будем набивать сначала тельце, туловище вернее И вовнутрь стараемся голову туда вот подальше запихивать После туловища мы набиваем ножки Дальше мы набиваем ручки. Тут тоже есть свои моменты, потому что у нас уже край э, свободный, там где мы, допустим, ножки должны к туловище пришивать, то тут ничего такого сложного нет. А тут надо будет потом заштопывать эту дырочку. На эту дырочку шов сам не будет виден, потому что мы к туловищу. Вот так вот ее будем приделывать. Мы закончили набивать наши части тела и теперь в такой момент мы должны зашить вот эту вот дырочку, о которой я говорила. Вот можно шить в одну нитку, можно в две, кому как нравится. Вот начинаем с края, запускаем иглу в нитр. вот так вот и потянем швом косичкой, цепляем иголочку за один край, за второй край. приступаем к ответственному такому моменту, когда мы пришиваем ножки. Вот. Сначала мы стараемся так уплотнить там холофайбер внутри и вот так вот прижать две части туловища, взять булавочки и там, где у нас нету холофайбера, проткнуть. То есть зафиксировать, чтобы нам было удобнее сшивать эти две части. И теперь мы обычным швом иголкой вперед. Можно, конечно, на машинке, но так как у нас сегодня моей помощницы чаечки нету, будем делать так. Подворачиваем вовнутрь наше туловище, вот эту часть. Стараемся, чтобы она у нас не высказывала, придерживаем. Берем булавочку и прикалываем. Прежде чем пришивать руки, надо пришить платье. Я выбрала такой вот летнюю веселую ткань. Это обычный кусок прямоугольной ткани, то есть мы примериваем так, изначально на куклу, какой длины должно быть платье, там длинное или ну, по колено, будем так условно считать, что у нее есть колени. А, вот. И как бы я вырезаю, подворачиваю, прострачиваю, чтобы не было неаккуратных краев. И теперь вот с центра со ну, с любого края, там они одинаковые, Вот, мы должны присобрать у горловинки, вот как на вот этих вот куклах видно, такие вот оборочки, чтобы они нас были. Теперь у нас вот мы пришили уже патько и мы должны пришить наши руки. Вот, мы раздвигаем складочку. Ну, Стараемся, конечно, вот по центру, там где шов у нас на голове, вот так ориентируемся по этому шву, прикладываем руку, соответственно, чтобы не было видно вот этих всяких недоликов, будем говорить. Вот, и прикалываем, немножечко так фиксируем булавочкой. С этой стороны также само раздвигаем. Вставляем и прикалываем. Желательно, чтобы, конечно, все это было на одном уровне. Вот. И потом уже по швом мы пришиваем наши ручки. Чтобы ангел назывался ангелом, а не просто там девочкой. Вот, надо такие вот крыльешка пришить. Приступим к прическе. Прическу я делаю из шерсти. Вот, можно такую пряжу взять, можно взять шерсть для валяния. Вот, она продается во всех рукодельных магазинах, ее не так уж тяжело найти у нас в городе. Вот, и вот берем пасму, Такой вот небольшой кусочек. Берем специальную для валяния иголочку. И аккуратненько мы приваливаем. Глазки у куколки маленькие и посаженные близкие один к другому вот. делаем такие вот точечки где надо подправляем чтобы они были одинаковыми вот и теперь сразу же мы можем нанести румяны в данный момент у меня не румяны а пудра вот То, что было под рукой и вот немножко вот припудриваем такой вот эффект загара румянца создаем От і вже у нас ангелочек з лічиком. Сьогодні програма Вінтаж дізналася про таку цікаву, е історичну, навіть можна сказати, ляльку. Тільду е зустрінемось наступного тижня, буде не менш цікаво.